Доброго дня! Ми з вами розпочинаємо проходження нової гри Кена. Усім приємного перегляду! Так, ходімо, Гра дуже гарна, як вам? Пишите в коментарях. Так, что у нас тут? Так, мабуть... Ага. Так, нам треба відчинити дверь. О, прекрасно. Так, перша драка. Ну, ходімо. Готово. А, еще один. Ходи сюда. Супер! Так, нам треба відчинити цю двері. Так, що ми можемо зробити? Зараз подивимось. Так, давайте там подивимось, що там є. Ага. Значить треба з другої те ж саме зробити і двері, мабуть, відкриється. Так, смотрим. О, супер, супер, что-то появилось. Сейчас проверим. И еще одну дверь открыли. Локації дуже гарні трава, все так деталізовано добре. Супер. Ну, хто у нас там побіг? Так, что у нас тут есть? Ага. Найдите тленыши, поищите еще тленыши в этой области. Сейчас будем все делать. Еще одна кнопка. О, вот он, Отлично. Еще четыре нам. Треба найти. Там нема его? Нет, тут не будет. On. Так, так. Так, можно общаться с ними, чихнуть, поцеловать. Ладно, пойдем. Пойдем, отдали их Так, так, нам ще один потрібен, він, мабуть, десь там, да? так? Так, так ось він. Іди сюди. Ваша свита растет. Теперь у вас есть еще одно тленное действие. Нажмите R, чтобы напускать тленыши на различные объекты в окружающем мире. Собирайте тленыши, чтобы повысить уровень тлена и получить больше тленных действий. Мы сразу можем пройти к этому цветку. Вот. все отлично. Недалеко упали. Супер. О, вот еще один вредоносный цветок. Будем его уничтожать. Конечно, испугались и спрятались, атакуйте врагов, чтобы набирать отвагу. Используйте отвагу в сражении для выполнения откровенных действий. Окей, без проблем. Так, в окружающем вас мире могут возникать капельки отваги. Собирайте эти капельки с помощью пульсации или касайтесь сеть, чтобы быстрее накапливать отвагу. Также появилась функция еще одна, что детленые еще нам помогать могут. Так, они еще таскать предметы могут. Тленыши могут передвигать некоторые объекты в окружающем мире. Нажмите R, чтобы тленыши подняли объект. Укажите тленышам, куда идти, нацелиться. А затем нажмите R. Окей. Okay? Так, собрали кристаллы сейчас... О, сейчас они кошку должны поднять, да, наверное? Да, крутяк, спасли кошку. These spirits and restore balance to the forest. I know you are kind, you sense the power that flows through this land, but you do not fully understand. Наш первый босс. Зараз разберемся с ним. Супер. Прошли его. Come out. It's safe now. Look, Zaya. She cleared away the poison. The little guys can eat it. They love it. <laughs> oh, my name's is Kana. What are you two doing out here, alone in the forest? Don't worry about us. We've been here a long time and take care of ourselves. You both look very strong. Do you know who that spirit was with the horned mask? We don't know, but when he shows up, the gross poison grows stronger. Hey, what are you doing here in the forest? I'm searching for the sacred mountain shrine. Can you take me there? If you want to get to the mountain shrine, you have to help us with something first. Our brother Tar was trapped deep in the forest. We need you to help him. Great idea, Saya. That'll be easy for her. Did you see what she did to that stick guy? Help us free Tar, and we'll take you to the shrine. Woohoo! Come on, our village is this way. Так, пойдём, типа можем. О, у нас еще тленыши появились. Супер, они очень хорошо помогают. С боссом на раз помогли. Так, у нас карта появилась к доступу. Ну круто. Кстати, здесь мы всех членов собрали. А тут их аж 24 штуки. Ого, все бы найти. Ладно, пойдемте исследуем село. О, нас там уже встречают. Сейчас я их развалим. Они тут свои порчи понавели, все село в этой порче. понеслась. Это было легко. Главное в эту порчу не заходить, а то жизни начинают сразу отлетать. Уничтожайте оскорненных врагов, восстанавливайте окружение, отыскивайте плоды, чтобы кормить своих тленышей. Все эти действия создают карму. В меню улучшений используйте карму, чтобы открыть новые способности. Кена может улучшить свои основные навыки и напитывать свои способности, напитывать свои способности тленом для проведения мощных атак. Круто. Так, давайте сейчас улучшим что-то. Что у нас тут есть? При спринте нажмите, чтобы провести быструю размашистую атаку. Неплохо. После, после, парирования нажмите, чтобы провести вращающуюся атаку. Но мы ее не можем как пока вкачать. Плюс один навык. Отлично, сейчас сразу оденем шапки, на них каждому по одному купим. О, теперь у трех есть шапки, супер. Остальные пока без. Так, что тут малыши хотят? Так, ну, ходимо до храма сходим. Так, The rat seem quite fond of you. They're usually timid. <laughs> Something tells me you did not come to our village looking for forest creatures. Hello, Spirit. I seek passage to the Sacred Mountain Shrine. Our village is bound to the Shrine's energy, but that power faded long ago. Trapped. Tragedies of our past. You must help these spirits if you wish to reach the mountain shrine. On my way, I met two children. They asked me to help free a boy named Taro. I'm not surprised that Benny and Saya found you. They are clever children. those who have passed on. Placed here, the masks slowly turned to dust, aiding the spirit's journey into the next life. My father was a spirit guide. Our traditions are different, but he helped many spirits pass from this life to the next. So you know what happens to spirits unable to move on. Take Taro's to his spirit and will help you fulfill your promise to the children look after Benny and saya their brother's fate will be difficult for them to understand mascatarot Нажмите Т, чтобы надеть маску духа. Смотрите через маску, чтобы отыскивать путь, открывать барьеры духа и обнаруживать вокруг себя важные объекты. С помощью масок духов можно отыскивать тленыши, спрятавшихся вокруг. Ну вот, отыскивание тленышей это очень круто. Пойдемте, барьер откроем. Що у нас тут такое красиве? А, просто декорація, it. Maybe us на цій хвилі ми будемо з вами завершувати. Усім велике дякую за перегляд. Незабаром вийде наступна частина, чекайте на каналі. На канал. Ставьте вподобайки та підписуйтесь.